Смотрите, значит, во-первых, сейчас вот два модификатора, которые у вас уже были и которые, в принципе, мы постоянно будем использовать. Первый, это у вас есть Rectangle, допустим, размером 3000 на 2000, и который у нас будет с модификатором Sweep. И к нему пририсовывается ступенька, хоть до, хоть после, совершенно без разницы. То есть это ваш как бы плинтус. Можно сделать его, сейчас было тупо вот таким обычненьким, можно было сейчас его сделать там каким-то симпатичным. По большому счету вот мы делаем смуз, вот мы делаем вот здесь, допустим, филет. И теперь, возвращаясь к нашему этому ректанглу, у вас есть Use Custom Section. То есть изначально в свипе у вас уже есть какие-то заготовки. Если вот вам нужен просто вот такой уголочек, вы его можете выбрать, спокойно подмасштабировать width и length и сделать вот такие штуки. А если нам нужна какая-то конкретная форма, потолочный карниз может быть вообще там сверхзамысловатым, багетная рама там и прочее. То есть здесь выставляем Use Custom Section, пик и указываем на вот эту ступеньку. Насчет изменения направления, здесь все гораздо проще, чем с Bevel Profile, потому что у вас есть галочки Mirror. Поставили, отзеркалили, поставили, перевернули. Во-вторых, если без Mirror, без ничего, у нас будет Rectangle, который как бы стены. Допустим, вот давайте сейчас повспоминаем буквально пару моментов. То есть стены, которые тоже как вариант 3000 на 2000. И нам надо сделать, чтобы вот этот, давайте Convert to Edit Spline, как сделать двойным контур, Андрей? Outline, да, делаю наружу. Ну и то есть даже сейчас видно, что вот у меня 3 на 2 был одинаковый по размеру контур и для этих стен, и для сплайна, но сплайн как бы внутри уже заходит в стену. Но я сейчас специально даже сделаю стенку зеленого цвета с каким-нибудь экструдом небольшим. Ну, давайте вот так. Вот, видно, что кусок плинтуса торчит в стене. Так вот, кнопочки, которые выравнивают очень быстро по опорной точке, точнее по краю. То есть вот раз, правым краем выровняли. Вот будет наоборот залазить в стену. А вот быстренько все выровняли. Так, насчет изменения размера, то есть если я подумала и вспомнила, что эта штука должна быть больше, да, вы можете масштабировать все, но у вас тогда и контур будет масштабироваться. А если выделять ступеньку, заходить на 3-й уровень, выделять красным и тянуть, то будет масштабироваться сама вот эта штуковина. Свип еще очень просто и удобно работать с ним. Почему? Потому что взяли, удалили эту ступеньку, не нужна она нам. С Bevel Profile, если я беру профиль, у меня удалится весь объект. Здесь вот я взяла, нарисовала сейчас какую-нибудь штуку-дрюку новую. И просто переназначу. То есть сейчас зайду в Sweep, выберу Use Custom Section, пик, укажу новую. Все. Это все взаимозаменяемо. А если, ага, это потолочный карниз, то вот взяли, поставили не так, Mirror, отзеркалили, все. Вот вам пошло оно туда же. Так, просьба сейчас что сделать? Сделать один сплайн, поменять второй сплайн. И третье, что сделать, вот потом надо сделать, чтобы был проем. Допустим, это у нас все-таки плинтус, и нам надо вот здесь сделать дырки под дверь. Я убираю свип, но чтобы его не удалить с концами, грубо говоря, да, я делаю вот так копи, а потом вот так delete. Rectangle convert to edit spline. Вспоминаем, да, такая ситуация часто бывает, когда вот потом вспомнили, что ага, вот здесь должен быть там, неважно, простенок, или вот здесь должен быть кусок, который мы удаляем сейчас, это как бы дверной проем. А как вернуть сейчас свип? Правый клик, паст. Все. Вот просто для себя сделайте вот так, чтобы у вас была одна форма, потом поменяли на другую, потом сделали с дыркой. Я понимаю, что вы можете сразу сделать с дыркой, но для себя, чтобы потренироваться, правый клик, копию, это вы скопировали свип, потом вы его удалили, потом вы сделали Edit Spline из этого ректангла, добавили две точки, удалили отрезок, вернули свип. Давайте пробуем. Свипа. Значит, мы сейчас к нему вернемся.
Пока у вас вот будет очень простая моделька, это вообще все, файл Reset сбрасываем. По свипу поковырялись, вспомнили, что это такое, поехали дальше. Есть у нас бокс. Теоретически можно было бы сделать какую-нибудь, взять там за основу картинку, все дела, но это я хочу позже дать вам ближе туда, как это, поиграться самим. Сейчас что я делаю? Я делаю бокс по высоте, это будет как размер нашей комнаты, ну то есть в высоту будет, ну давайте 3 метра, да, 3000, пока смотрим. А в высоту 3000, в ширину будет он у нас, ну пускай 1,20 м. Вот, а это глубина. Глубина будет 450, сейчас поймете, что это, кто это. Вот. А по высоте, сколько я добавляю сейчас сегментов? Так, нет. Да, 3 сегмента. Convert to edit поле перевожу в edit поле. То есть это бокс, который я перевела в edit поле. Пока смотрим, народ. То есть что вы делаете? Вот эту нижнюю кусочку взяли, сделали ей insert. Insert что делает? Рамку. Сделали рамку, сделали ее, ну давайте на 40. И туда вовнутрь экструдом вдавили. Вдавили. Вот. Что это такое? Страшные вещи, да? Так, только смотрите, неправильно. Первое, что я должна была сделать, я должна была это экструдом выдавить. Это я уже запарилась немножко. Давайте даже на 250. Вот так. Теперь этому insert, этому экструд вовнутрь. Пускай будет там на минус 500. Все, применили. Это камин. То есть я сейчас показываю такой мега упрощенный вариант. Да? То есть подразумевается, что у вас идет вот здесь там какая-нибудь каменная кладка. Вот здесь у вас сама часть топливная, дрова лежат. Да? Вот. И по верхней, по нижней части у нас будет такая себе как бы полочка, на которую что-то ставится. Да? Сюда часто там часы какие-нибудь вешают, то есть настоящий камин, не электро, не который там имитация, то есть вот у вас там воздуховод пошел. А что касается ректангла, который мы делаем. Понятное дело, что у вас там у каждого свое, как говорится, представление о камине, но вот у меня есть ректангл, который тоже будет 450, допустим, на 1,2 м. Я его сейчас поднимаю. Ну и вот здесь делаю свипом какую-нибудь верхнюю часть. Так, зачем мне это, я не знаю. Вот, допустим, здесь там что-то почамфорим, там что-то филетом поскругляем. Ну и все. Это кусочка со свипом. Это кусочка Use Custom Section. Это кусочка пик указали. Вот. Чтобы подогнать по размерам, вот я нажимаю. То есть это у нас наоборот вовнутрь поместит. Это я нажимаю, подставляю. Как бы верхняя часть. Очень мощная получилась верхняя часть. Поэтому заходим на 3-й уровень. Просто можно было бы подтянуть эти точки сейчас, сделать покороче во фронте. Можно было бы масштабом сейчас его подмасштабить. Ну, для начала я вот подтяну точки там где-то имеет смысл раз. Ну, давайте даже вот так вот 2. Так, это еще раз посмотрели, да, все верно, подогнали. Вот. Теперь здесь с боков, как бы у нас надо будет сейчас чуть-чуть доиграть тоже. Давайте вот такую страшную начальную часть сделаем. Сейчас покажу дальше. Бокс, который нам нужен, чтобы сделать вот эту всю атрибутику по бокам. Какие-то там колонны, туда иногда можно там вензеля, можно просто сделать это в камне или в чем-то еще. То есть плюс-минус, давайте сейчас, чтобы сегменты мне не мешали. То есть вот это у нас 1350 пошло, правильно же? А вот это 1510 пошло.
1510 не настолько больше у меня там, чем по высоте. Ну, то есть, смотрите, я беру сейчас Align, тыкаю на центральную часть, но... Так, о чем я? По Y не надо, по Z, по X выровняли. Окей, можно было ручками, но так точнее будет. То есть, что я сделала? Я зачем-то закрыла, да, и причем здесь мы делаем вот так, стык в стык пошло. Вот тут стена у нас, к которой подставлен камин. Теперь, Оля, Леся, ку-ку, смотрим, ничего не делаем. Сейчас выключу монитор. Переводим эту штуку в edit поле, конвертируем. То есть вот у вас ваша картинка. Ай, нет, не калькулятор. Что такое? Не, я писал заключение, а у меня лежа. У меня так получился, не знаю почему. Ну, потому что долго ставил 3D Max. Нет, потому что я не помог. Мало значения вписать. Надо было услышать, что я говорила, делаем его в виде фронт. Так, где наша картинка? Камин. 1510, 1350. Пока я не обращаю внимания, что вот это там 170, вот это там еще сколько-то 830. Вот, еще там есть отведено под вот это. То есть мне их надо совместить, чтобы вот там внутри я увидела сейчас ту дырку, которую мы уже с вами делали. То есть вот я в каркасном режиме могу хорошо видеть, что да, вот там она у нас есть. Что я делаю? Это edit поле, это полигон, который на морде лица я ему выделяю. И делаю просто insert. Но если я просто сделаю insert, вот как мы уже до этого делали, да, вот, я-то его сделаю. А теперь надо взять по точкам и расставить, куда оно пошло. Конечно, вот так, по 2 точки я делаю раз. Ну, здесь даже чуть-чуть подыму, потому что, чтобы когда лежат дрова, они там не вываливались, грубо говоря. Вот, по ширине лучше все это смотреть во фронте. То есть вот, с одной стороны я подставила, и с другой стороны я подставила. Мы сейчас не проектируем какую-то уникальную штуку камин. Мы сейчас делаем плюс-минус вариант, похожий на реально существующий камин. Плюс вот теперь по чертежу смотрим, что куда дальше делать. То есть вот это что взяли, сделали. Вовнутрь вдавили. Если мы откроем сейчас любую модельку с 3D, там практически так и будет. То есть здесь еще какой-нибудь там заборчик такой маленький металлический делается, вот сюда подставляется. А здесь у вас основная часть. Если это вариант ближе к классике, то вот подставили там какие-то а-ля колонны, балясины приделали. Если я еще хочу вот такую штуковину сделать, это можно просто сделать сплайнами и подставить соответственно. Пока не хочу, пока вот такой вариант меня устраивает. Так, и дальше, что касается колоннами и так далее. То есть вот эта часть у вас, видите, на 170 по высоте. А дальше он у нас идет как бы... Ага, она 1600, чуть-чуть шире получается. Ну и бог с ней, давайте сделаем. А как это сделать? Кстати, кто догадался, то тут вообще-то на ректангле что надо сделать? Убрать кусок, да? Edit Spline. Почему? Потому что там стена. Вот тут у камина уже стена. Смотрим, пока не делаем. То есть, вот черная линия, это то, где стоит стена. Под свип я добавила Edit Spline и удалила сегмент. То есть вот стена дома. Так, 1600 на 170, верно? 1600 на 170. Вот это основание сейчас сюда подставляем. В виде сверху делаю вот это. Сколько у меня? 700, как и было прежде. И подставить вот так. Вот, общая глубина. Это у меня 1600 сюда пошло. Это высота 170, которую я в виде сверху, конечно, не вижу. Так. Подождите. Но оно какое-то почти... У вас этот блок был не 700, а 700. Вот этот? Да, вот этот. Ну, давайте уберу. Значит, я ошиблась. Чуть-чуть вернем сейчас. Вот. Так, вот пока вот такую будку сделайте, пожалуйста, для камина. Давайте. Вот этот каминчик, ну, во-первых, у вас чуть-чуть там по моделированию где-то что-то, может, у кого-то добавилось. А во-вторых, вы будете делать потом, чуть позже, там, полноценный каминчик я дам. Домашку. А сейчас смотрим, кто такие HDRI карты.
Я обычно показываю это на примере там чайника с каким-нибудь материалом и при этом просто окружением. Сейчас, чтобы у вас было вот на что смотреть. По-хорошему могли бы сразу там в интерьере это прикрутить и посмотреть. Но я сейчас специально показываю не в интерьере, потому что HDRI карты часто используются для предметного рендера. Сделали мы нож, вон делали с вами, да, там воткнули его в эту сцену, HDR-ку поставили на освещение, все. Или там, неважно, хоть автомобиль, да, отмодерировали. Где забирать HDR-карты? Как обычно в сети, как обычно забираем у соседей. У вас есть папочка viz, даже не это, стоп, народ, viz 2018-2, но посмотрите все внимательно сюда. У вас есть два набора, HDR просто и HDR div. Вот этот HDR div весит очень много. Почему там их по две? Сейчас скажу, может я почистила уже? Нет, я не почистила. У вас есть, ну давайте я, наверное, даже и почищу. Смысл в том, что они копируются. Одна много весит, другая мало весит. Вот я сейчас уберу, чтобы вы могли нормально быстро их скопировать. Так, в принципе, это не сильно тяжелое. Ну, давайте вот так. Все равно эти тяжелые мы сейчас не будем использовать, иначе вы будете очень долго всего этого ждать. В папке viz 2018-2, папка HDRI. Копируем себе ее всю, куда-нибудь забираем. Давайте 2 минутки сейчас скопируем. То есть вот у вас есть бокс, на котором это все стоит, это раз. Ну, это как бы наш пол. И пока у вас будет просто бокс, который как бы стена. Делаю я его, да, осознанно выше даже, чем наш камин. Просто вот так. По большому счету, мне пока что этого хватит. Так, только пол подсунули, грубо говоря, вот так. Вот. И смотрим. Вот на данный момент, смотрите, то есть вот сейчас важно, чтобы это все было пока что в сером материале. То есть как бы вы выбираете в F10 в Array для рендера. Можно даже сразу подгрузить там тот же самый какой-нибудь наш простейший этот пресет. И делаем, чтобы у вас был в ArrayMTL материальчик, хотя бы один первый, чтобы он стал у нас в ArrayMTL. Сейчас вот здесь. Так, в ArrayMTL. Куда бросаем? То есть пресет подгрузили, в F10 в Array выбрали, на вкладке в Array перешли, открыли Global Swatches. Override MTL. Почему? Потому что вот так будут все объекты перекрашиваться в серый цвет. Привыкаем теперь культурно перекрашивать все в серый цвет. Да, Денис сейчас все провтыкал в телефоне. Еще раз, ты выбрал в ArrayMTL материал, в F10 выбрал в Array, подгрузил и вот так его сюда бросил. Разница с тем, что ты сейчас применишь ко всему, заключается в том, что дальше ты достроишь какую-нибудь колонну или какой-нибудь чайник. И вот так он перекрасится автоматически. А если на каждый материал ручками применять, на каждый объект, то надо будет не забыть применить. А вот так перекрасится все автоматически. Давайте 2 минуты сделать бокс и назначить MTL Override. Что еще сразу проверяем? Вот у вас есть камера. Камера 4-я категория объектов. Камера это у вас физическая выставляется. Еще раз, физическая камера ставится, ставите, можете там чуть-чуть под углом, можете просто ровно на него настроить, ее повернуть, то есть неважно. Здесь сейчас переключаюсь S русская, там где английская C на камеру, и вот так подтягиваю. По большому счету мне не важно, можно там Shift-F нажать, чтобы видеть то, что попадает в пределы поля зрения. Shift-F. Так. После установки камеры мы всегда заходим в цифру 8, автоматически у вас создается Physical Camera Exposure Control. Мы либо его вообще выключаем, либо пока, ну как бы это такой вариант минимум. Или же в идеале ставим в Array Exposure Control, и здесь у нас циферки 15, 8, 200. Это окно закрыли. Если сейчас вот я запущу это все на рендере, буду смотреть, я ничего не вижу. Почему? Потому что у меня просто... просто черное все. Черный фон, нет света. Если был бы свет, мы бы сейчас увидели.
Да нет, народ, на самом деле стены здесь вообще ни при чем. Просто свет любой поставите, будет уже все видно. Так вот, в качестве источника света здесь у нас будет в HDRI текстура. Мышку убрали из руки, смотрим на проектор. Вот здесь у вас в Get Material есть категория Maps. В категории Maps есть V-Ray, есть V-Ray HDRI. Не вот здесь, не на шарик, не на VRMTL шарик, а вот просто слева в Get Material подгружаем сразу в HDRI. Если вы не видите ее, значит вы ищете ее в Materials. А нам надо сейчас в Maps, в Array, в HDRI. Открылась черная квадратная штука для загрузки этих HDR карт. Ту, которую мы сейчас берем, она будет немножко желтоватая у вас. Я захожу, выбираю у себя, а вы берете из тех, которые вы загрузили. Есть у нас вот эти div, у меня они в разных двух папках. И вот теперь самое важное, у меня их по 2, я вам поудаляла, но все равно проследите. Вы выбираете ту, которая весит 3 мегабайта. Не 39, а 309. Открываем. Смотрите, появилась какая-то просто как бы комната, на самом деле это паркинг, да, вот как карта называется, парк от музея. Для чего она нам нужна? Имитация вокруг, что у вас вот такое окружение. Больше того, в HDR-картах уже вшит источник света. Ставить HDR-карту и солнце – это нелогично. Делают иногда так, но это для тех, кто делает пол без флуорогенератора. Вот. Что касается HDR-карты, это у вас полноценный источник света. Мы добавим сейчас в Array Light, поставим его по форме дома. Это я закрываю. Смотрите, тип проекции ставим сферический, spherical. То есть самое важное, вы его просто загрузили, выставили spherical. Все понимают, что вот отсюда откуда-то идет свет, а здесь более темная часть. Так вот, подкрутить для себя, увидеть, где у вас будет расположена эта более светлая часть, вы можете вот этой циферкой в Horizontal Rotation. Horizontal Rotation у вас прокручивает ее по кругу, соответственно, ну вот смотрите, 50, да, там 80, 120. А вот мы ушли на какие-нибудь 180, 240. Не удивляйтесь, если у вас сейчас здесь на этих компьютерах будет слегка, мягко говоря, подтормаживать. Это нормально. Больше того, у вас вот сейчас покажу на рендере, пока лишь смотрим. Важно понять, что у вас вот от того, что мы загрузили карту в редактор материалов, ничего не поменяется, пока вы ее не кинете на окружение. В цифре 8 у вас есть background color. Мы когда-то там обычную картинку сюда добавляли, да, в самом начале. А вот теперь я кидаю эту HDRI Instance, OK. Пока лишь смотрим. То есть если я буду сейчас проверять, что у меня получается на рендере, оп, я вижу уже не черным все. Вижу какой-то откровенно теплый оттенок. Почему? Потому что у меня в карте прослеживается, что если я ее поворачиваю, где-то серее, да, а где-то желтее. Сразу показываю. Вот я карту перевернула. Тень даже с другой стороны сейчас будет идти. Плюс темнее. Вот эти пятна сейчас уйдут, как только источник света. Добавлю еще, покажу сейчас какой. Так, 240. Перерендериваем. Сейчас типа источник отвернут. А? Сейчас источник типа отвернут. Сейчас типа да, отвернут. А вот сейчас, смотрите, 20 поставила, будет поярче, гораздо поярче. Я просто крутила карту. То есть вот этим Horizontal Rotation мы настраиваем, откуда идет свет. А теперь у вас вот есть Render Multiplier, есть Overall Multiplier. Это два значения, грубо говоря, яркости вашей карты. Вот я беру, сейчас ставлю 3 в Render Multiplier. Раз, и все стало совсем светленьким. HDR-карта всегда дает очень плавные, очень мягкие тени. С ней не бывает такого, вот, как от источника света Sun, прям таких ровных участков. Но если вы ее правильно настроили, по крайней мере. Так, последнее, что у нас сейчас... Давайте на 60, еще хочу чуть-чуть светлее.
Последнее, что у нас сейчас можно сделать, это добавить источник света. Но вот я хочу, чтобы вы сначала до вот этого дотопали все, потом с источником света сделаем, чтобы еще ушли пятна. Так, начало еще раз смотрим, не делаем, мышку выпустил из рук. То есть начало это вы в Get Material выбрали где? В Maps, в Array, в Array HDRI. Это вообще новый материал, это все видят первый раз. Так. Здесь в Bitmap мы загружаем саму текстурку. Просьба выбрать именно вот эту. То есть я понимаю, что я вам дала их на выбор много, но пока мы выбираем именно вот эту. Дальше что делаем, Алина? Что делаем? Тихо, ты, Алина? Что выбирали? Вот здесь демэппинг выбираем Spherical. А у меня сейчас светит карта, Андрей? Да. Она будет светить с того момента, когда мы кинем ее вот так, как инстанс. Вот уже светит. Вот уже сейчас можно просто попробовать порендерить, чтобы увидеть, что все не черное. Дальше спокойно берем ее, делаем ярче, но честно, здесь рендер мультиплер 3 будет более чем достаточно. И дальше ставим вот сюда в Horizontal Rotation, ну хотя бы 120. Подождите, 60 у меня было, правильно? По-моему, да. 60, оно еще идет чуть-чуть этот розовый оттенок. Где менять розовый оттенок, сейчас покажу еще. Ну, здесь практически оттенок ушел у нас. Так, настройки HDR-карты я вам оставляю на проекторе. Я меняла Spherical, Horizontal Rotation, Render Multiplier. Не путаем Render и Overall. 3 параметра. В цифре 8 вы убираете Physical Exposure Control, после камеры ставите в Array Exposure Control. Циферки у вас вот они есть. И HDR-карту самое важное перетянуть вот сюда, в цифре 8, как инстанс бросить. Поехали. Можно делать. У вас вот, ну, прям темная картинка на рендере. Во-первых, в цифре 8 проверяете, что вот здесь вы не оставили стоять 200. Там, где в Shutter Speed стоит сейчас у меня 15. Во-вторых, если вот там уже проверили, это первое, что делаем. Второе, что проверяем, это вот эту сейчас яркость. В принципе, ну и самый важный момент, то, что вот эти все вещи вы перетягиваете как инстанс. Они-то назначатся, но меняя здесь настройки, ничего не будет меняться у вас на рендере, на окружении в том числе. Так же, как и сюда, вот если мы перетягиваем Overall MTL, вообще-то лучше как инстанс переносить. Так, теперь добавляем, вот сейчас на рендере вы должны видеть вот такой ровный ракурс, не какой-то под углом. И плюс-минус вот такое по яркости освещения. Есть такое? Проверяем. У всех такое? Самира, как дела? Делаем, чтобы у вас теперь было корректнее в плане освещения. Почему? Очень часто при работе с HDR-картой, ну давайте я сделаю вот так, попробую нам сымитировать, появляются пятна. Особенно при вечернем освещении, особенно когда, ну вот тут сейчас у меня даже, да, видно, вот одно, второе, третье. Вот. Они должны быть устранены, и они у вас уйдут, как только вы поставите в источниках света в категории в Array Light. Здесь поставить его по типу дома. Смотрите внимательно. Я его ставила специально в виде сверху. Тогда вот эта полусфера, эта шапка направлена вверх. На нем, то есть его мало поставить. На нем надо в первую очередь поменять 2 параметра, а потом третий. Первое. Все видят текстуру. Вот эту HDR-ку мы тянем теперь тоже как инстанс на вот этот текстур. А этот мультиплер, вот отталкиваемся от того, что должен стоять единица. Если вы оставите 30, будет все очень белым. То есть добавили источник света, на его параметр кинули HDR-карту, мультиплер сделали единичку вместо 30. И опять у нас враги придумали, что Subdiv стоит стандартно 8. Это просто плохое качество. Даже здесь сейчас можно поставить 32, потому что мы ничего тяжелого сейчас не рендерим. А шума будет очень много, если ставить вот эту 8. Проверяем, смотрим теперь, ушли ли мои пятна. Во-первых, станет чуточку светлее.
Вот там видно вот этот шум, это уже пошло от пресета больше. И во-вторых, видно, что те пятна, которые были прям пятна, у нас с вами ушли. А где его брать? Его брать в категории Lights, там, где источники света. Это обычный Array Light. Ставим его в виде сверху. Вот он, полусферой. Он станет после того, как вот здесь я выставлю дом. Небольшой, не надо большой. Рядом, не рядом, не особо важно. Но ставим вот сейчас плюс-минус вот так, кидаем текстуру, делаем в мультиплер. Сколько я сейчас ставила? 1. В Subdivs. Ну, давайте хотя бы 20. Я поставлю 32. Так, и что? И рендерим. Давайте. Я сейчас загружу другой пресет, еще покажу, как будет с другим смотреться. Бери, делай. Потом спрашиваешь. После того, как сделал, потом спрашиваешь. Сидеть демагогию разводить не надо. Ничего в голове не останется. Практика. Ты пришел сюда за практикой. Чего? Это штука должна внизу оставаться? Ну, на полу, грубо говоря, она у тебя стоит. По поводу HDR-карты. Самое важное, первое, это то, что вы делаете ее в материалах с настройками, которые вот мы сейчас смотрели. То есть spherical раз, покрутить под углом, под разным, каждый раз будет это 2. Плюс у вас будет, давайте я 60 тоже верну. Яркость может быть разной, в зависимости от того, что вы делаете. Делаете ночное, вечернее, здесь вообще может стоять там единица или меньше даже. Может стоять там 10, если вам надо, наоборот, сильно солнечный свет. Вот. Что касается HDR-ки, важно, что вы вот в цифру 8 как инстанс перенесли. Иногда ее же назначают в настройках рендера. У вас есть параметры, которые отвечают за переотражение. Сейчас покажу. И вот у вас есть environment. Это в цифре F10, точнее в клавише F10. Вот можно перезаписать, чтобы у вас все отражало эту HDR-карту. И все, что прозрачное, тоже, грубо говоря, преломляло эту HDR-карту. Сразу говорю, с такими вариантами будет очень долго рендериться. Это будет иметь смысл для экстерьера и туда попозже. Так. Что мы сейчас с вами делаем? Пока что делаем вот так в нашем камине. Просто plain, просто плоскость. Вот она у меня. Это будет наш сейчас с вами огонь. Вот это plain, которая просто плоскость. Смотрим, потом делаем. Мышку из рук убрали, Леся. Плоскость я вытягиваю, потому что она у меня в стене где-то создалась. Вот я ее вытягиваю, чтобы ее видеть хорошо. Видеть? Можно ее сделать там повыше, поднять как-то, допустим. Вот. Огонь будем делать через текстуру маск. Я вам сейчас скину 2 текстурки. Но прежде чем хоть что-то говорить про огонь, у вас в F10 надо убрать. Вот эту плоскость сейчас мы не записываем в серый цвет. Плоскость у меня в сцене, в файлике всего лишь одна. Поэтому в F10 я захожу в Exclude. Вот мой plane. Вправо. Окей. Где Exclude? Там, где перезапись в серый цвет. Под ним есть кнопочка Exclude. Она всегда позволяет исключить что-то из чего-то. Вот этот Exclude Самира нажимаем. Вот сюда Plane бросаем. Все, Plane сейчас будет рендериться цветная. Давайте проверим. Так не надо делать, но вот цветная зеленая Plane. Давайте сделайте, чтобы у вас была плоскость. Торчала вот так в камине. Сейчас скидываю 2 текстурки, забираете. Народ, без разницы, хоть вот так сейчас делайте. Важно, чтобы вы видели на рендере, это ваш огонь в печи, грубо говоря. Ясное дело, что у нас тут нет ни дров, ничего другого, но материал, который мы применяем, вот сейчас, как и все остальное, будет какой? Так, какие варианты, народ? Сам-то HDRI. HDRI у вас только на окружение применяется. На объекты HDRI мы не применяем. У вас есть в материалах, чтобы он светился в Array Light MTL. Такой же, как для неонки, такой же, как для экрана телевизора, монитора и так далее. Давайте подумаем. То есть мы применяли его на тьюбы с вами, помните? Тая, бросай мышку. Оля, смотрим. Так, bitmap выбираете вот эту цветную текстуру. Здесь несложно. Если я сейчас включу
включу. Вспоминаем, что его надо сделать черным, чтобы видеть текстуру, да? Почему я сейчас еще могу не видеть текстуру? Включить эту штуку. Нет, Шоу. народ, Да. смотрите. UWM. Не только. Лучше для плоскости сейчас сделать shell, а модификатор, который делает поверхность двойной. И да, UWMap. Так, где он у нас? Я отключила свои эти кнопочки. Вот. Но на самом деле, смотрите, фишка в чем? В том, что я вижу текстуру для светящегося, как для тюба мы уже говорили. Кстати, если честно, здесь, по-моему, UVW даже нам не нужен. Ладно, нужен. Так. Что-то. Сейчас, одну секунду. А, это подглюк. Тоже, видите, как бы такой уже момент. Очень интересный. Показывается. Сейчас. Так, то есть это у вас идет обычная текстура на обычный наш Ray Light MTL. И на Opacity применяется такая же черно-белая картинка. Вот у меня даже сейчас можно сказать, что она бледноватая, эта штука наша с огнем. Бледноватая почему? Потому что в Ray Light MTL вам не даст такого полноценного освещения. То есть это просто светящаяся поверхность. А теперь я делаю шарик в Ray Light. Давай, клади. Куда? Да, мне вообще пришло сообщение. Коробочку. Да, так, смотрите, в Ray Light делаю просто источник света. Честно сказать, его можно было бы просто поставить палкой вверх, вот этой стрелочкой нашей, да, и подставить вот так. Однозначно сделать очень с теплым оттенком, прям с таким каким-нибудь оранжево, вот таким. 30 мультиплер многовато, ну давайте 15 сделаю, сейчас от этого отталкиваясь посмотрим. А вообще я люблю делать в таком случае сферу, сейчас покажу. Давайте посмотрим, то есть вот эта ерунда у нас светит в пределах, теперь уже дает само освещение от самого огня. Вот. А что вот это белое, все понимают? М? Сам источник света. Да. Я же не Да, поставила ему, нет. я не поставила ему Invisible. Так, обратите внимание на вот этот цвет сейчас, вот в пределах этой нашей коробочки, давайте ее назовем так, топка, да, по идее. Вот на стенках теперь появился желтый теплый оттенок. Плюс, если там его увеличить, растянуть, то аж вот сюда может заходить, выходить, точнее, свет как бы от огня. Для сравнения, еще раз, то есть что сейчас показываю, показываю, как было до. Сейчас пусть дорендерит быстренько. Вот это на правда вообще не похоже. А? Это на правда вообще не похоже. Будет похоже, как только ты сделаешь с материалами. Смотрите, то есть вот половинка, вот теперь без вот этой штуки. Вот теперь, если я запускаю рендерю, то есть без него, это один материал. Вот тут просто почти нет света. С ним света больше. Можно еще сделать ярче. Почему я говорю, что лучше сферу? Потому что сфера просто будет светить во все стороны. То есть вот у вас есть шарик. Чаще можно встретить вот такой вариант. Вот шарик, вот тепленький оттеночек. Вот. Да, можно, конечно, сейчас поставим. В Options сделаю Invisible, чтобы его не видеть. Здесь я его сплюсну чуть-чуть. Вот так вовнутрь подставлю. Давайте попробуем 30. Так, и посмотрим. Этот тоже, кстати, можно чуть-чуть. Emit light on backside. Это светить с противоположной стороны. Вот, видите, как бы двойным делает огонь. В нашем случае сейчас даже очень будет не лишним. Так, давайте посмотрим. Материалы. Рендер. Так, с шариком мне больше нравится. Это же спички огонь.
Это вообще от газовой грелки газовая, огонь, да. потому что А, внизу похоже, синий, похоже, да. поэтому. Ну, можно взять там от дров, будем считать, что это Кстати, а газовый. можно пока на рендере, короче, когда можно применять шар, а когда не нужно? Когда поверхность одинарная не нужен, нужен, когда двойная не нужен. То есть, если бы я боксом вот эту штуку сделала, я бы не применяла shell. А плоскость я вижу с одной стороны. Она как лист бумаги у нас. И с другой стороны невидимый лист бумаги. Так, смотрите, вот сейчас это такой как бы момент. Первое, в ArrayLight MTL прикрутить, сделать его с вот этими двумя текстурками. Давайте, вот настройки вы все видите. И второе, это вопхнуть туда в ArrayLight сферу, сделать ее тоже с настройкой. Да, это цветная, это черно-белая. Поехали, делаем. Давайте. Когда вот такой есть рендер, ставите источник света, сферу, вот как мы сейчас в камине поставили, только по центру комнаты. Делаешь ее чуть-чуть сплюснутой. Ставишь Invisible, не Skylight портал, а вот тип источника сфера. Да, буквально троечку на мультиплер, двоечку, троечку для подсветки, потому что мало света. Это раз. Второе, попробуй, пожалуйста, отрендерить, раз вот это рендерилось 10 минут. Ничего страшного, если есть время, пусть порендерится там минут даже по 30 картинка, но с пресетом, который я другой скидывала, тот, который более качественное даст освещение. То есть пресет, который можно выбрать. Смотри, или там, где на русском, вот среднее есть лучше, но выбирать только вкладку в Array. Или там, где я скидывала на английском, у вас была папочка, где она у меня тут? Да. Или из вот этих берешь вот этот V3. Вот этот V3 вообще хорошо показывает, как бы нормально, делает нормальную картинку, но тоже только вкладку в Array. Ага. Это ж с Fast ты рендерила, да? То, что я сейчас вижу. Вот эту часть можете сделать, вот как посмотреть в гугле там любую картинку с камином. Вот эта часть металлическая однозначно идет. То есть там металл, лист еще на полу должен быть, такой боксик а-ля металл подстилаться. И в принципе, сейчас эту картинку желательно отрендерить тоже.